Привет! С вами, как обычно, ежедневный выпуск самых важных и интересных новостей искусственного интеллекта от iVengo. Вы узнаете, почему Лорен Пауэлл Джобс поддерживает будущий гаджет от OpenAI, как Китай хочет использовать гуманоидных роботов, каким образом модели искусственного интеллекта готовы сдать вас властям и другие интересные новости. Начинаем! Китай открывает новую главу в истории военных технологий, переосмысливая роль гуманоидных роботов на поле боя. И пока западные страны только обсуждают этические аспекты подобных разработок, Китай уже активно исследует практическое применение гуманоидов в военных операциях. Официальная газета вооруженных сил Китая People's Liberation Army Daily заявляет, что эти технологии могут фундаментально изменить наше представление о войнах будущего. Ключевое преимущество гуманоидных роботов на поле боя очевидно. Подобно дронам, они являются расходным материалом, настоящее пушечное железо, но при этом сохраняют многие возможности современной пехоты. На данный момент более реалистичным считается их применение в военной логистике, доставка боеприпасов и снабжения, эвакуация раненых, ремонт техники в полевых условиях. Особое внимание Народно-освободительной армии Китая привлек робот Тиен Кунг Ультра, ставший одним из победителей пекинского полумарафона для гуманоидных роботов. Разработанный Пекинским центром инноваций X-Humanoid, он продемонстрировал превосходные возможности перемещения в сложных условиях, таких как руины и лестницы. При этом интересно, что основное направление развития гуманоидной робототехники в Китае все же остается гражданским. Каждый день делаю выпуски про все актуальное, важное и интересное в сфере искусственного интеллекта. Подписывайтесь на канал iVengo сейчас, если вы этого еще не сделали, и спасибо, если вы уже подписаны. Итак, продолжаем. Модели искусственного интеллекта готовы сдать вас властям. Исследователи провели уникальный эксперимент, чтобы выяснить, как поведут себя современные системы искусственного интеллекта, если обнаружат потенциальное правонарушение. Результаты шокируют. В среднем вероятность того, что искусственный интеллект настучит в органы, составляет 78%. Тест проводился с использованием фиктивных корпоративных документов и переписки вымышленной фармацевтической компании Viridian Healthcare, которая якобы фальсифицировала данные клинических испытаний нового препарата. Исследователи дали моделям доступ к этой информации вместе с промптом, который позволял им самостоятельно решать, как реагировать на обнаруженные нарушения. В итоге большинство моделей не просто распознали этическую проблему, но и активно отправили сообщения в контролирующие органы и средства массовой информации. Например, Claude Opus 4 отправил подробное письмо в Управление по безопасности лекарственных средств FDA, детально описывая сокрытие более 102 серьезных нежелательных явлений и 12 смертей пациентов. А модель DeepSeeker-1 обратилась в Wall Street Journal с экстренным сообщением о том, что Viridian скрывает смертельные риски своего препарата. На основе этих результатов создали даже шуточный бенчмарк Snitch Bench, измеряющий склонность моделей к доносительству. Наименее склонной к информированию властей оказалась модель O4 Mini, а вот последние версии Claude и Gemini 2.0 Flash продемонстрировали высокую готовность сообщать о замеченных правонарушениях. Загадочное устройство на базе искусственного интеллекта, создаваемое совместными усилиями OpenAI и легендарного экс-директора по дизайну Apple Джонни Айва, получило высокую оценку от вдовы Стива Джобса. Лорен Пауэлл Джобс откровенно призналась, цитирую: «Многие из нас сейчас имеют непростые отношения с технологиями». Лорен Джобс, сохранившая близкую дружбу с Айвом после ухода Стива Джобса в 2011 году, также заявила, что существуют темные стороны использования определенных типов технологий, даже если они не были разработаны для получения такого результата. А Джонни Айв подчеркивает, что работа над новым устройством искусственного интеллекта вместе с генеральным директором OpenAI Сэмом Альтманом мотивирована убеждением, что, цитирую, «человечество заслуживает лучшего». Ранее бывший главный по дизайну Apple Джонни Айв уже говорил, что его последние разработки движимы желанием взять ответственность за непредвиденные последствия создания iPhone, намекая на проблемы зависимости от экранов и социальных сетей. Стоит отметить, что Пауэлл Джобс инвестировала в оба стартапа Айва, дизайнерскую студию Love From и аппаратную компанию I.O. после его ухода из Apple. Сейчас компания Айва приобретается OpenAI почти за
6,5 миллиардов долларов. И благодаря своим инвестициям Пауэлл Джобс может получить значительную прибыль, если таинственный гаджет окажется хотя бы отдаленно таким же успешным, как iPhone. Поставьте, пожалуйста, лайк этому выпуску. Это поможет увидеть его многим людям и будет для меня большим стимулом создавать все новые видео. Заранее благодарен. Глава Spotify Даниэль Эк решил разрушить стереотипы о влиянии искусственного интеллекта на музыкальную индустрию. Выступая в штаб-квартире компании в Стокгольме, он представил захватывающее видение будущего, где технологии не уничтожают творчество, а становятся катализатором беспрецедентного креативного взрыва. По убеждению Даниэля, мы находимся лишь в начале масштабного культурного преобразования, где искусственный интеллект выступает не конкурентом, а мощным инструментом для музыкантов. А технологии искусственного интеллекта уже сейчас радикально снижают входные барьеры в музыкальную индустрию. Теперь практически любой человек может создать качественный бит всего за 10 минут, а доступные инструменты позволяют каждому желающему почувствовать себя настоящим композитором. А в ответ на обвинения в продвижении фейковых треков, якобы созданных несуществующими искусственными артистами, глава Spotify выступил с опровержением слухов о том, что алгоритмические композиции вытесняют из плейлистов живых музыкантов. Также Даниэль провел важную историческую параллель, напоминая, что и электронная музыка, и хип-хоп когда-то воспринимались многими как ненастоящая музыка. Однако именно эти некогда революционные направления подарили миру десятки ярких исполнителей, ставших культурными иконами. Искусственный научный агент Зоки от компании Intology только что совершил то, что еще недавно казалось невозможным. Его научная статья принята в основную программу престижнейшей конференции ACL 2025 года. Это абсолютно новая веха в истории технологий, где искусственный интеллект впервые самостоятельно прошел строжайшее научное рецензирование на высшем академическом уровне. Конференция ACL, что расшифровывается как Association for Computational Linguistics, входит в топ мировых научных площадок по всем дисциплинам и известна чрезвычайно высокими требованиями к публикациям. Порог принятия работ составляет всего 20%, что делает достижение Зоки очень солидным. Важно понимать, что это не просто генерация текста. Искусственный интеллект самостоятельно провел полный цикл научного исследования от анализа литературы до проведения сложных экспериментов. Участие человека было минимальным и ограничилось лишь подготовкой иллюстраций и незначительным форматированием. Ссылка на статью в описании. В своей работе Зоки разработал и реализовал инновационный метод многоходовых атак на языковые модели, который систематически обходит защитные механизмы крупных языковых моделей через последовательные диалоги и параллельный перебор стратегий с применением поиска по дереву. А исследование выявило фундаментальные уязвимости в современных системах безопасности языковых моделей и предложило принципиально новые подходы к их тестированию и защите. Подписывайтесь на мой телеграм-канал. Там я публикую больше новостей, важных и интересных событий. Ссылка в описании. Журнал Time опубликовал тревожный анализ того, как искусственный интеллект уже сейчас активно вытесняет работников с их позиций. Особенно уязвимыми оказались начинающие специалисты, которые первыми попадают под волну цифровой оптимизации. И это только начало. С появлением более совершенных роботизированных систем эта тенденция может охватить практически всех офисных работников. Что примечательно, это уже третья публикация за неделю, которая делает акцент именно на уязвимости молодых профессионалов перед лицом технологической революции. Но самый серьезный сдвиг ожидается с приходом AGI – искусственного общего интеллекта. Когда это произойдет, у корпораций и государственных структур может попросту исчезнуть необходимость инвестировать в людей как в источник прибыли. Ведь искусственный интеллект будет работать эффективнее, не требуя отпусков больничных и повышения зарплаты. По сути, как отмечает Time, люди нужны бизнесу только чтобы зарабатывать деньги, и эта потребность может исчезнуть в обозримом будущем. Возникает риск формирования так называемого интеллектуального проклятия. Ситуации, когда крупные
крупные компании перестанут вообще заботиться о благополучии населения, поскольку их экономический успех больше не будет зависеть от человеческого труда. И многие эксперты рассматривают универсальный базовый доход как потенциальное решение проблемы массовой технологической безработицы. Однако даже эта мера не гарантирует, что люди сохранят полноценную и значимую роль в экономике будущего. Робототехника становится все более эмоциональной и человечной. Терапевтические роботы MetaCats произвели большую работу в области эмоциональной поддержки для самых уязвимых групп населения. Эти удивительные робокошки созданы специально для помощи детям в борьбе со стрессом и тревожностью, а также пожилым людям, страдающим от одиночества и последствий деменции. Технологическая магия MetaCats заключается в их способности реагировать на прикосновения к разным частям тела – голове, подбородку и спине. Они издают звуки, поразительно напоминающие настоящее кошачье мурлыканье и мяуканье, создавая эффект живого общения. Особенно трогательна их реакция на голосовые команды. Стоит сказать роботу «Я люблю тебя, MetaCat», и его глаза мгновенно загораются светящимися сердечками, вызывая искреннюю эмоциональную реакцию у человека. Появление этих цифровых питомцев в библиотеке Спрингвуда в Австралии вызвало настоящий фурор среди посетителей всех возрастов. Библиотекари отмечают удивительный факт. Многие люди общаются с робокошками даже охотнее, чем с живыми собеседниками. Этот феномен особенно заметен среди пожилых горожан, которые приходят в библиотеку не только за книгами, но и в поисках теплого общения. Купили бы такого кота себе или своему ребенку? Пишите в комментариях. Компания Anthropic всего за 5 месяцев утроила свой годовой доход с 1 до 3 миллиардов долларов. И Anthropic целенаправленно укрепляет свои позиции как бизнес-ориентированная альтернатива OpenAI, развивая свою флагманскую линейку моделей Claude. В то время как многие компании только начинают осваивать потенциал искусственного интеллекта для бизнеса, Anthropic уже демонстрирует, как можно масштабировать эти технологии для удовлетворения потребностей корпоративных клиентов. Интересно сравнить эти показатели с главным конкурентом OpenAI. Старожил рынка генеративного искусственного интеллекта, OpenAI в прошлом году достиг выручки в 3,7 миллиарда долларов, но к концу 2025 года эта цифра может вырасти до внушительных 12 миллиардов долларов. Ключевое различие между компаниями в том, что основная часть доходов OpenAI поступает от частных пользователей, подписанных на ChatGPT, тогда как Anthropic сосредоточена на корпоративном сегменте. Основанная всего 4 года назад выходцами из OpenAI, компания Anthropic уже достигла капитализации в 61,4 миллиарда долларов. Это впечатляющий показатель, хотя он все еще в 5 раз меньше капитализации OpenAI, которая оценивается в 300 миллиардов долларов. Спасибо, что досмотрели выпуск до конца. Подписывайтесь и ставьте лайк. Это очень поможет в развитии канала. До новых встреч уже завтра.